Всем привет. У нас сегодня дождик собирается целый день. Тучки, тучки, тучки. Никак не соберется. Так мы вышли с Ромой погулять. Чистили двор, ребята. Начали лес мы понемножку очищать. Красоту наводить. Сейчас проедусь. Уже нету никого. Покажу вам. Потом посмотрите, как это было. Так вот. Очищаем помаленьку лес. Ну вот и парк получается. Был лес. Угу. Ну что это за дерево? Его может спилить вообще? Не надо, зачем? Это клен, наверное. Или что это? Клево. Не знаю. Тут одни клены, что в основном. Кленовый лес, кленовый лес. Лист. Мы раньше на рыбалке кошкой закидывали на сухие, Угу. закрывали. Все, сломал. Починил, поплевал. Ой, здесь тепло. Наверное, тут постою. А, ты подойди туда. Не надо мне туда. Вот это же дерево, ты знаешь, Дима, это мы сажали. И вот там еще одно. И вот, ну вот, Угу. Далеко как прочистили, молодцы. надо граблями. Все? Нет, еще одна осталась там Ну, серая. граблями сейчас. Я только хотел сказать, иди его подсади. Ага, Ну, он тебя. да. А вон еще одна. Ну, туда только ты, Диман, в прыжке. Вот эти черные, может, попилить нахер? Как думаешь, проеду тут или застряну? Смотри, тут камни. Это Кинг-Конг жив. И кадры упускаются. Ну, снимает. Оно сухое?
Картошечку закопали в фольге. Такой у нас палисадник. Здесь эти тюльпаны, нарциссы все рассадили осенью. Мчится, носится вокруг дома. Наша боевая бетономешалка. Мы уже определились дорожки. Хорошо, когда большой участок. Так вот прибрали много очень сегодня. Ну, здесь еще зимний бардак. Мамкин скутер стоит. Вот такой лес сейчас. Это кострище потухло уже. Топор что-то. Вот так вот прибрали, повычистили ветки. Тут же было у нас не пройти вот эти вот моменты. Сейчас уже вот мы можем почти до болота вон того дойти. Ну там его уже 100 лет нету, конечно. В этом году вообще даже там воды не было. А в нашем дворе его уже 100 лет не было. Вот здесь вот видите, что происходит. Кучи соседей накидали листвы вдоль всего забора. И тюльпаны здесь вот вчера ребята очистили. Но туда дальше не дошли. Вот этот участочек начали вчера и сегодня чуть-чуть. Тут уже сирень начинает почки. Это, по-моему, вот я не помню, то ли желтая, это, наверное, желтая. А там у забора у меня розовая. Ну, рано, еще ничего такого. Кроме тюльпанов, нарциссов, ничего еще не вылезло. Ну, приятная погода, плюс 13. Минус так был чуть-чуть, но уже не будет. По прогнозам я смотрела. Здесь тоже грядку вчера сделали. Не знаю пока для чего, но у нас в этом году в планах в основном цветы. Ничего такого не планирую сажать. Тяжело ухаживать уже нам. Что-то сарай открыт, Ром. Нарциссов будет, если они цветут первый год после пересадки, то будет прям их море у нас. И сюда давайте проедем тоже. Здесь еще пандуса нету, Рома, я тут прыгаю. И здесь вот мы выкапывали, пересаживали, но их все равно много осталось, потому что мы копаем же, когда уже не видно листьев. И все равно вот и тюльпанов много здесь. И там за домом сейчас поедем посмотрим. Лилейники уже вылазят. Ну класс, вот эти ирисы. В этом году будут цвести ирисы. Вот я не знаю, сколько цветов сажала ирисов. И что, как будем разъезжаться? Вон туда езжай, я там не проеду. Там чеснок у нас вылез. Горешкина мама сажала осенью. Гости приезжали. И вот
Тут тоже много. Здесь тюльпаны и лилейники. Вот. Такая клумба. Красота, в общем. Это черешня, надеюсь, в этом году будет. Это айва, яблонька. И там вот это у нас интересное дерево, которое вместе слива и абрикос. Мы думали, кого из них обрезать, но так и не придумали. В общем, вот так они вдвоем у нас и существуют. Вот здесь нарциссы, а здесь вот зернышки еще есть. Я здесь кормлю этих горлиц. На окне у нас цветочки. Рома за мной по пятам ездит чуть-чуть там. На улицу пойдем гулять? Пойдем? Так, девчонки, заходите на YouTube, заходите на Рутуб. Я там выкладываю ролики, новинки, футболки. Решила за двор прогуляться, но у Ромы сила зарядка, он с нами не пойдет. Там ничего в ящике вроде бы нету. А здесь что они не убрали, Рома, вот это мусор? Хотя бы здесь мы убрали у двора. Собрали вот так. Ну, это Сергей помог и Димка. Уже ночью в темноте хотя бы убрали эти бадыли-то, потому что все кидают туда мусор. Вот у всех убрано, видите, все красиво. А у нас, ну, некому сейчас убирать. Мы не можем заплатить. Вот и бардак. Детвора уже гуляет. Скоро начнется оры, крики. С утра до ночи. Когда каникулы, вот у них тут весело. Футбол уже. Так, не пойду я им там погоду портить. Пусть играют. Здесь прогуляюсь. Серега наш сегодня что-то соплями заболел. Домой пошел, лежит, температура. Странная какая-то простуда. Голова болит, сопли бегут. У Ромы не знаю, с чем связано, но он лечится. Ногу сейчас снова чистили, поэтому он всякие лекарства пьет целую кучу. И голова тоже сегодня болела, но не знаю, я с простудой это не связываю. Вроде так у него соплей нет, все нормально. Но сейчас такой вирус, все ж обрадовались, у нас было 22, 23, и все, пораздевались, все, здравствуйте, весна. Ну, это же, как правило, опасно и обманчиво, поэтому многие у нас заболели. Девчонки, футболки красивенные получила и еще в пути. Ну, вам очень понравились вот, которые были в полоску и в 3D цветок. Я их повторила, но, к сожалению, цвет тот же, другого цвета не было. Почему-то нет у них поставок. Вот как сумасшедшие, что за мужики? На бешеной скорости носится на этом бедном скутере вокруг дома. Вот кто-нибудь со стороны посмотрит, 50 лет мужику скоро. Ну, не так скоро, но около того. Бывают в жизни огорчения. Вечные дети. Что касается техники и оружия. Ой,
Лавандочка моя, никто ее не обрезал, к сожалению. И закрыли мне проезд туда, я не могу туда попадать. Садили грядку, сделали не как я просила. Не пронаблюдала, и все, теперь не могу проезжать до своих цветов. Собак загнали, гуляли, бесились, нашли какую-то дохлятину там в лесу, грызли это все. Теперь жди поноса, и надо мыть, потому что вонючие. Все мои собаки завоняли. А мы только-только их так несколько дней назад помыли. Ой, девчата, такая красота в этом лесу. И здесь, Рома, когда мы выкапывали нарциссы и тюльпаны, были такие, которые повреждены, там были вообще. И вот он, да, говорит, все равно их воткну, пойду где-то, и вот сюда воткну. Закопал, и они все в него тоже взошли. Вот так вот легкая рука. Димка скоро гамаки повесит. Что в этом году с бассейном, ребята, не знаю. Залазить очень высокий, неудобно ни внутри, ни снаружи. Просчитала там на заказ лестницу такую вовнутрь. Написали мне, если из террасной доски будут ступеньки и нержавейка, то 65 тысяч такая лесенка стоит. Если еще и наружнее, то 165. Я в шоке, сказала, не надо, нафиг такой мне бассейн, где такие деньги брать. В общем, вот так. И не знаю, как мы будем. Надо, сейчас сезон, придется мне в сезон этот бассейн выставить на продажу. Он у нас постоял, нет ничего вообще. 2-3 раза туда залезли искупаться. Вот когда гости были, малой там попрыгал, поскакал. Огроменный бассейн, но для здоровых людей нам, конечно. Ну, а ребята в этом году, племянник, наверное, не приедут. Старший поступать уже, а малому 1 класс. Поэтому вряд ли они приедут в это лето. Поэтому бассейн вот у меня новый, практически со скидкой хороший. Я его продам. 5 метров с чем-то в диаметре и 1,40 м высотой. Шикарный бассейн. И в этом году, посмотрите, цену на них будет ого-го. Так, ребят, ну все, мы будем заходить. Ну все, ребят, будем прощаться, заходить. Посмотрели вы наши работы, наши движения весенние вот такие вот. Сейчас еще некрасиво, зелени нету. Когда все зеленое, вы знаете, как у нас тут, как в раю красота. Всем желаю здоровья, добра, мирного неба. Всем пока.